Основным источником отопления данного дома является камин с водяным контуром, или по-другому турбокамин. Что такое турбокамин? Это камин, который греет, кроме комнаты, в которой находится, весь дом. То есть к нему можно подключить радиаторы, теплый пол, бойлер для нагрева горячей воды. То есть полностью всю систему отопления. Почему в данном доме выбран именно этот источник отопления? Первая причина в том, что здесь нет газовой магистрали, ее тут, скорее всего, никогда не будет. Вторая причина – это низкая мощность электросети. Электрокотел поставить нужной мощности не представляется возможным. Хотя при наличии газового отопления и нормальной мощности электросети, все равно установка камина имеет смысл. Во-первых, это снижение эксплуатационных расходов, особенно в случае электрического котла. Во-вторых, кроме того, что вы получаете эстетическое удовольствие, вы еще и экономите деньги. Третья причина – это то, что в доме нет отдельной котельной, поэтому твердотопливный котел установить по пожарным требованиям нельзя, но кроме того и нет места. Сейчас давайте посмотрим гидравлическую схему данного объекта. Значит, схема данного объекта такова. Основной источник отопления – это камин с водяным контуром или турбокамин. Подача воздуха осуществляется извне, не из помещения. Управляется камин, то есть заслонка, насос и датчики автоматикой камин. Значит, что меряют датчики? Автоматика измеряет температуру дымовых газов, температуру воды в теплообменнике, температуру воды в буфере и температуру воды в бойлере. Но в данной схеме она измеряет только две температуры, потому что всей системой отопления управляет другая автоматика. Она здесь измеряет только температуру дыма и температуру воды, и на основании этих данных управляет подачей воздуха для горения, оптимизируя режимы горения. Дальше у нас идет теплообменник. На нем мы остановимся попозже, когда будем его смотреть на объекте. После теплообменника все тепло поступает на буфер. Буфер накапливает энергию, и потом потребители уже ее используют на нагрев бойлера, на радиаторы, на теплый пол. На данном объекте все эти потребители имеются. На этом объекте установлены солнечные коллекторы, которые при наличии солнца греют бойлер горячего водоснабжения. Если температура в бойлере достигла установленного значения, то переключается трехходовый клапан, и лишняя энергия идет на нагрев буферной емкости или по-другому теплоаккумулятора. Эта энергия потом может использоваться опять же либо на отопление, либо на нагрев горячей воды. Всей системой, кроме камина, управляет автоматика системы отопления T-Smart. Значит, она меряет в нужных местах температуры и принимает решение, что греть, что не греть и в какой последовательности. Кроме всего прочего, эта автоматика управляет и солнечным коллектором, ну и, естественно, его насосом. Кроме всего прочего, к системе можно подсоединить электрический или газовый котел, если появится такая возможность или появится такая необходимость. И котел будет работать только в то время, когда не работает камин. То есть, когда камин зажгли, он вышел на рабочий режим, автоматически котел, какой бы это ни был котел, он будет отключаться. После того, как дрова перегорели, температура упала в камине, он включится при необходимости нагрева дома. Это уже будет решать вот эта автоматика системы отопления. Давайте сейчас посмотрим, как это выглядит в реальных условиях. Значит, вот это камин.
турбокамин, камин с водяным контуром. В первую очередь его надо подключить, конечно же, к дымоходу. Дымоход, сам дымоход, вот, который уже выходит на крышу, он должен быть хорошего качества. Лучше всего, если дымоход керамический. Самый плохой вариант это нержавеющая сталь, сэндвич, скажем, дымоход. Почему? Потому что сэндвич-дымоход нержавеющей стали, он прогорает и в деревянном доме, да и не в деревянном, это пожарная опасность. Поэтому оптимальный вариант, еще раз повторюсь, это керамический дымоход. Вот. Ну, в крайнем случае он может быть кирпичным, опять же, со вставкой из нержавеющей стали, для того, чтобы конденсат не впитывался, а стекал вниз, ну и в конденсатоприемник. Если уже говорить о безопасности системы, то надо сказать, что в данной системе отопления есть 4 степени защиты от перегрева, то есть от закипания. Первая защита – это закрытие заслонки. Значит, у нас есть каминная автоматика, которая управляет заслонкой подачи воздуха. В случае отключения электроэнергии, а это основная причина перегрева, заслонка закрывается. То есть, если электроэнергию отключили, то аккумулятор, который стоит в блоке автоматики, он успевает закрыть заслонку. Таким образом уменьшается горение, вот, и дальше камин не разогревается. Вторая защита – это клапан аварийного охлаждения. Что он делает? Значит, в камине есть теплообменник, такой змеевик, который проходит в воде, то есть в водяном теплообменнике. В случае перегрева, вот здесь подключен датчик, туда спрятан. В случае перегрева клапан открывает воду из водопровода. Холодная вода проходит по змеевику и сливается в канализацию до тех пор, пока температура не упадет. Третья защита – это естественная циркуляция. Значит, система сделана таким образом, что в случае отключения электричества и остановки насоса здесь естественная циркуляция. То есть горячая вода поднимается вверх, холодная теплообменника опускается вниз. Таким образом топка остывает. А из теплообменника тоже за счет естественной циркуляции по вот этой трубе тепловая энергия уходит в буферную емкость, в теплоаккумулятор и возвращается вот по этой трубе.